Китай и в целом Казахстан, они проводят очень много площадки обмена мнениями. И очень в бизнес-отношении мы очень тесны и связаны во многих экономических процессах, моделях, ну и в образовательном плане. Сколько форумов молодежи проходит совместно с Китаем, в Китае и в Казахстане, с участником китайской стороны, с нашей стороны. Поэтому на самом деле это уже как бы для нас уже обыденное. То есть сотрудничество, оно уже в полной мере происходит, и оно для нас не новое, имеет огромную историю и оттуда и продолжается. Ну и сейчас вот обмен мнениями, идеями и интеграцией происходит каждую минуту.